Здравствуйте, дорогие друзья! Анекдот про Вовочку. Гуляет как-то Вовочка с мамой в парке. Бегал, захотел писать, подбегает к маме, начинает кричать: «Мама, мама, я писать хочу!» Мама говорит: «Вовочка, тише, ты уже большой, вокруг люди ходят, слушают. Говори, я хочу посвистеть». Хорошо? Тот говорит: «Да, мама, я очень хочу свистеть». Мама завела его за дерево, Вовочка сделал там свои дела, и на том и успокоился. Уже ночью все спят, Вова заходит к родителям в спальню, будет спящего с краю папу, говорит ему: «Папа, я хочу свистеть». Перепуганный папа смотрит на часы и говорит: «Вова, ты что, сдурел? 1:30 ночи». Вова говорит: «Я не могу терпеть». Папа его начинает успокаивать, говорит: «Вова, ну ты что, все спят. Мама спит, бабушка спит, иди и ты спать. А завтра мы с тобой вместе посвистим сколько захочешь». Вовочка, всхлипывая, переминаясь с ноги на ногу, говорит: «Папа, я больше не могу терпеть, я буду свистеть прямо сейчас». Папа говорит: «Что делать?» Переворачивается на бок, засыпая, говорит: «Свисти, только тихонько-тихонько, мне на ушко».